Здравствуйте, дорогие друзья! Давайте продолжим наше изучение пунктов успеха. И как вы помните, я еще раз вам хочу сказать, что эти пункты успеха, их всего 10, они базируются на тех разработках, которые когда-то сделал Уильям О'Нил, и сейчас они обозреваются в известном журнале, который называется Investors Business Daily. Давайте мы по ним пройдемся и еще раз сделаем акцент. И, конечно же, один из самых важных пунктов, который мы сегодня посмотрим, он называется «Действуй». Там мы рассмотрим лишь какой-то один аспект из этого пункта, то есть некий подпункт, и касается он пункта «Создай свой личный бренд». Но для того, чтобы вам было понятно, о чем мы говорим, давайте посмотрим, какие же все пункты обозревает Уильям О'Нил. Вот все их 10 мы сейчас просмотрим и вернемся к той теме, которую я хотел бы сегодня для вас осветить. То, как ты мыслишь, определяет все. Определи в точности свои мечты и цели. Действуй. Никогда не останавливайся в учебе. Будь целеустремленным и работай старательно. Учись анализировать детали. Фокусируй свое время и деньги. Не бойся нового, ищи разные подходы. Эффективно веди дела с людьми и контактах с ними. Будь честным, принимай на себя ответственность. Ну и раз уж мы просмотрели все пункты, теперь вернемся к нашей главной теме. А наша главная тема – это действие. И посмотрим, в рамках этой темы, посмотрим подраздел, который звучит, я сейчас буду опять-таки подглядывать в свою шпаргалку, которая мне очень хорошо помогает, и называется он «Определи свой собственный бренд». Что мы понимаем под своим собственным брендом? Это не обязательно компания, да, вот мы часто думаем, что вот обязательно должно быть для компании бренд-нейм или там какой-то логотип или еще что-то. Нет, это может быть и просто физическое лицо и человек. И сейчас мы говорим про лидера, который должен себя как-то обозначить. Ибо по таким признакам определяется лидер, и его могут распознать среди колоссального количества других индивидуумов, которые приходят сегодня на рынок. И вы должны как-то себя определить. И давайте посмотрим. Старый политический афоризм гласит: определи, продемонстрируй себя, или твой оппонент это сделает. Тоже можно сказать и про ваш персональный бренд. Покажи себя. Или оставь это своему оппоненту, своему конкуренту. А на рынке сегодня много конкуренции, и в том числе и среди продуктов интеллектуальных. Приходят консультанты, сегодня придет один, завтра придет другой. И если вы не сможете определиться со своим персональным брендом, чтобы вас распознавали, тогда другой человек будет определять свое место на рынке, и его будут узнавать. Сегодня отдают предпочтение тому, кого больше видят, кого больше определяют, и кто больше светится там на экране телевизоров, либо в тех же сетях, либо в YouTube, в интернете и так далее, так далее. Поэтому следуйте следующим подсказкам, чтобы раскрутить, ну такое слово есть, раскрутить, да, то есть сделать более популярным свой личный бренд. Будь фирменным или стильным. Вы должны найти свой подход. Вы должны определить, что соответствует вашему образу. Какой-то стиль. В чем? В одежде, в словах, в чем угодно. Конечно же, достойном, солидном и серьезном, что соответствует той индустрии и тому бизнесу, который вы выбрали. Есть такой человек, Дэйв Дикман, руководитель Tagger Media, которая представляет собой влиятельную маркетинговую платформу. И она говорит, что наиболее важным быть достоверным, самобытным, ни на кого не похожим.
Подберите себе соответствующую голосовую манеру речи и создайте текстовое содержание, в котором вы говорите о той области индустрии, которая интересует вас, но вместе с тем, которая уместна для вашей аудитории и, соответственно, подавать эту информацию уместным способом. Так говорит он. Марк Гудман, старший офицер по маркетингу из компании Vistage, это общемировая консультационная фирма, говорит, что лидер должен прежде всего определить, в чем его или его компании, потому что мы также говорим о компании, миссия. Определи, какую проблему ты решаешь для других, а уже потом сообщи свой план коллективу, либо команде. Как мы уже говорили, не обязательно это может быть корпорация или компания, это может быть просто зависимые от вас люди, и вы их возглавляете, вы их ведете к успеху. Поэтому определи свой план, расскажи свой план команде, коллективу или акционерам, так говорит Марк Гудман. Следующий пункт. Вывернись наизнанку. Очень интересный момент, да? То есть покажи себя, покажи яростно, покажи с эмоциями. Думай каждый день о том, что ты лично вкладываешь для достижения целей своей организации или своей команды. Что мотивирует тебя, говорит Гудман. И вы должны найти это в своей душе, в своих мыслях. Поработайте. Здесь очень много домашней работы, прежде чем вы выйдете на люди. Но это нужно сделать. Определись со своим личным успехом. У тебя должны быть ясные мысли, идеи и образы, а в чем успех выражается именно для тебя, добавляет он. И после этого используй вот это свое видение, чтобы идентифицировать специфические очертания, которые помогут тебе в достижении успеха. Любая идея, любой подход, любые мысли, которые вы доносите до своих потребителей, клиентов, людей, друзей, они могут быть выражены в образах. Поэтому используйте это. Подумайте очень тщательно, прежде чем вы начнете создавать свой личный бренд, свое личное «я», вот свою специфику. Гудман говорит, определи свои цели с четкими индивидуальными очертаниями и особыми характеристиками. Также, как вы подходите к построению доверия, ведь у своих клиентов, у своих потребителей надо завоевать доверие. Как вы подходите к сотрудничеству с людьми и как вы подходите к делегированию. Ибо делегирование – неотъемлемая часть любого руководителя или функции любого руководителя. Ибо вы должны передавать свои функции далее для того, чтобы построить очень надежную организацию, очень надежную команду. Это должно браться за основу вашего персонального бренда. Так он говорит. Следующий подпункт. Доводи все до конца. Выполняй обещания. Подлинные, истинные организации и их настоящие лидеры исполняют свои обещания. Они делают то, что говорят. Их убеждения, вера и поступки тщательно продуманы, говорит Гудман. Не должно быть пустопорожних заявлений, обещаний и ничего не значащих слов. Ох, как я часто с этим встречался. И у меня есть и близкие люди, и хорошие друзья, которые для красного словца готовы сделать, по сути, любое заявление. Но ведь потом это заявление должно быть реализовано. И если вы находитесь в серьезном бизнесе, то сделать такое заявление и не выполнить его, это практически катастрофа. Это рождение репутации. И в данном случае это будет негативная репутация. И с другой стороны, абсолютно наоборот. Вы делаете заявление, вы даете обещание, вы четко приходите потом в офис, либо в свой дом, прорабатываете, делаете домашнюю работу и исполняете то, что должно.
Настоящие лидеры постоянно укрепляют и сверяют свою репутацию с опытом и реалиями клиентов и работников. Естественно. Любое действие должно быть соответствовать реалиям, что могут сделать ваши клиенты и работники, какова их персональная ситуация, и не обещать им нечто завышенного, что они в принципе не могут достичь. Ибо клиенты – это не вы, это у вас грандиозные цели, может быть даже заоблачные, а у клиента они могут быть земные, и вы должны к этому подходить очень тщательно и принимать это в учет. Как эффективный лидер, вы должны держаться своего бренда, отражая и подтверждая, кто вы, вашу репутацию и ваши истинные слова. Не бросайте слова на ветер. Запомните, мир помнит все, а особенно сегодня, в век великих высоких технологий. Есть интернет, есть книги, газеты, журналы, а уж, ну да, хорошо, допустим, на телевидении вас, может быть, и не покажут. Но есть интернет, где все запоминается, где можно всегда вспомнить, что вы когда-то говорили, что вы когда-то делали. И это очень важно. И крайне важна ваша реакция, когда вы совершаете ошибки. Вот хочу подчеркнуть одну очень важную вещь. В мире серьезных поступков ошибка не является трагедией. И она может быть не так важна. Важна реакция на ошибку. Как реакция окружения, так и ваша собственная реакция. Поэтому, если вы совершили ошибку, признайте ее, принесите извинения, сделайте выводы и потом постарайтесь ее больше не повторять. Помните, что признание своих ошибок повышает вашу репутацию, а не наоборот. И как часто я видел, встречался, когда люди сделали ошибку и потом держатся как за спасительную соломинку. Только лишь бы никто ничего не понял, только бы вот свое реноме подтвердить любыми путями. И это будет неправильно. Очередной подпункт. Оценивайте и реагируйте соответственно. И сейчас давайте расшифруем, о чем идет речь. Когда вы общаетесь с аудиторией, обсуждая вопросы стратегии или деловой тематики через LinkedIn, Twitter, Facebook, Instagram или другие социальные сети, то обратная связь и реагирование на нее – это вовлечение и повышение активности пользователей. И это важно, как вы делаете. Ведь действительно, посмотрите, еще совсем недавно этот вопрос не стоял так остро. И более того, были рекомендации, что не надо углубляться в социальные сети, они отнимают время, они, в общем-то, отвлекают от важных дел, от вашего бизнеса. И так было. И даже если вы посмотрите рекомендации от недавней науки тайм-менеджмента, вы тоже найдете ситуацию, вы тоже найдете рекомендации: не тратьте время в социальные сети, не разбрасывайтесь своей энергией. Но мир меняется. Постоянно все происходит. Высокие технологии принесли к нам очень много иных стандартов. И как один из пунктов гласит: принимайте новое, учитесь принимать новое. Это тоже одно из них. Другое дело, что не проводите в социальных сетях попусту свое время. Знаете, когда я захожу, допустим, в Facebook и смотрю, как кто-то начинает демонстрировать и фотографировать свою еду и показывать ее, я думаю, зачем это? Какая глупость это? Ну хорошо, там, если ты не являешься шеф-поваром или это не что-то сверхневероятное, к чему вообще демонстрировать там еду, там еще что-то, какие-то абсолютнейшие безделушки? Но если вы используете социальные сети для своего бизнеса, а там крайне важно определение вашего стиля, вашего фирменного знака, вашего появления, то, что мы сейчас называем вашего личного бренда, то это имеет колоссальное значение. И работать с этим ресурсом, который является гигантским, колоссальным, нужно. Нужно это делать обязательно. И тайм-менеджмент, соответственно, подлаживается сегодня под эти реалии дня. Поэтому это нужно использовать. Действенно реагируйте на активность вокруг ваших постов, говорит Дикман.
Это включает в себя лайки, комментарии и ссылки. Или это могут быть обсуждения или иные способы общения. Также, те, кто знаком, как работают различные социальные сети, у вас есть личный кабинет, там есть разного рода аналитический инструментарий. Поэтому используйте аналитические инструменты. Если вы не умеете, обратитесь к специалистам, кто знает, как это делать, и научитесь это делать, потому что вы таким образом собираете статистику и понимаете, как реагировать на те или иные тенденции. Поэтому используйте аналитические инструменты, которые предлагают платформы социальных сетей и программы, чтобы сделать оценку и измерение пользовательской активности, добавляет Дикман. Выстраивание любого бренда – это всегда тестирование и изучение ситуации. Вы таким образом проверяете, как на вас реагируют. Поэтому, если что-то не работает, вы можете быстро перестроиться и попробовать что-то новое. Вот вам, пожалуйста, современные реалии и то, как вы можете взять их на вооружение. Только ради Бога, не через фотографирование еды, или как вы в море купаетесь, или еще чего-нибудь такого. Это не создает ваш личный бренд, я бы сказал наоборот. Будьте с этим осторожней. Эти вещи могут разрушить ваш личный бренд и вызвать наоборот скептические чувства и скептическое отношение со стороны окружения, потенциальных клиентов и либо потребителей. Сети. Еще один подпункт. Социальные медийные подходы – это гигантский пазл и ресурс для брендирования, для создания вашего личного бренда. Я уже об этом упоминал. Но важно помнить и об офлайн возможностях, чтобы выстраивать бренд для себя, говорит Дикман. Качественный онлайн-бренд ведет к общению с вовлеченными пользователями, говорит он. А с другой стороны, если вы уже выстроили сильное присутствие за пределами интернета в своей индустрии, используйте этот ресурс, чтобы пригласить, вовлечь свою аудиторию, присоединиться к социальным каналам для более широкого и эффективного общения, добавляет он. Я понимаю, очень много людей, которые не хотят работать в социальных сетях и их не признают, но они зато хорошо выстроили свою активность и свое влияние за пределами, то, что мы называем офлайн. Сегодня есть колоссальная возможность это использовать, принять новое и внедрить это в интернетные ресурсы. И тогда ваша аудитория, ваш потенциальный рынок может резко вырасти. Кэтрин Салсбери, основатель и руководитель компании Qapital. Это компания и финансовая программа, ориентированная на финансирование личных целей и созданная на базе поведенческой науки. Соглашается, что значение личных контактов сегодня как никогда имеет важный смысл. Построение личного бренда означает быть на виду, быть видимым и заметным как за пределами своего офиса, так и в офлайн на социальных платформах. Следуйте этой рекомендации. Далее, подпункт. Поддерживай движение. Держи цель. Опять-таки, это все касается нашего пункта «действуй». Да? Держи цель, двигайся, в движении есть жизнь. Не позволяй своим достигнутым успешно идеям замедлить свою подпись, свою поступь. Потому что многие что-то достигли и почивают на лаврах. Ваш конкурент, помните, не дремлет. Мир помнит, запоминает только последний успех. А если был предыдущий, а вы его не подтверждаете, мир очень скоро вас забудет. Поэтому действовать надо всегда. И, конечно, подготовка – это основа. Домашняя работа намного критичней, чем движение к образцу идеала, когда вы идете к деловому успеху, говорит Салсбери. Домашняя работа. Вы видите, как часто я повторяю это выражение. Делайте домашнюю работу, готовьтесь к тому, что вы делаете в бизнесе. Либо это встречи с клиентами, с партнерами, либо еще какие-то разработки, подготовка к конференциям, митингам и так далее, так далее. Митинги я имею в виду не политические, а встречи с коллективами и прочее. Заранее сделанная подготовка позволяет вам далее двигаться проворно
без необходимости отвлекаться потом на дополнительные реагирования, исследования или иные отвлекающие занятия. Понимаете? То есть во время встречи вы уже готовы ко всему. Вы заранее к этому подготовились. Каждую неделю заводи хотя бы один контакт. Больше лучше, говорит она. Заведи за правило задавать как минимум один относящийся к бизнесу вопрос во время контакта, когда вы участвуете в тех или иных мероприятиях или событиях. И выстраивая бренд, делись своими идеалами и точками зрения на регулярной основе в разных коммуникациях, которые наиболее подходят для твоего дела, говорит она. Видите, как важно, сколько много важного, возможно, для кого-то нового и интересного, а может быть, кто-то вообще увидел нечто, что ранее не замечал. Мы все знаем о социальных сетях, но и знаем разные отношения к этому. И оказывается, надо просто научиться использовать для своей пользы то, что сегодня есть у нас на рынке и в высоких технологиях. Ну а далее мне бы хотелось продемонстрировать фотографию дня, которую я для вас подготовил. И посмотрите и делайте выводы в том, что сегодня происходит на рынке. Фотография биржевого дня. Сегодня у нас закончилась очередная сессия вторника. У нас сегодня 2 апреля 2019 года. И давайте коротко, совсем таким легким взглядом посмотрим, что у нас происходит на данный период. Ну, прежде всего, стоит отметить, что доходности 30-годичных облигаций у нас стали расти. Они стали расти со вчерашнего дня, точнее, они продолжили рост. И это многое, что изменилось. Мы практически в облигациях подошли к завершению пятиволнового ралли. И сейчас у нас очень широко трактуется рынок, поэтому я не буду сейчас очень сильно конкретизироваться, ибо сейчас конкретика может даже, в общем-то, где-то и помешать, потому что вот мы как бы на вершине находимся, видите, да, у нас вот на нашем картиночке у нас S&P 500, это, как обычно, я смотрю на ETF Spider, да, который называется SPY, и у нас видно, что у нас вот здесь формируются, прошла первая волна, вторая, третья, и вроде как должно, по идее, расти, но очень многие аналитики приходят к тому, что, возможно, разметка сделана некорректно, не точно, возможно, здесь совершены какие-то ошибки, и поэтому требуется очень серьезная дальнейшая интерпретация для того, чтобы понять, где мы сейчас находимся. Тем не менее, S&P 500 чуть-чуть сегодня подрос, у нас также подрос и NASDAQ, сейчас мы его график посмотрим, и сейчас опять-таки все вот так вот немножечко перевернулось вследствие того, что мы вышли вот из этой вот зоны сопротивления, и сейчас даже рекомендуется смотреть более короткие у нас графики, а более короткие графики тоже вдруг неожиданно показывают. Вот у нас 30-минутный тот же самый S&P 500, но 30-минутный мы видим вот первая волна, вторая, третья, четвертая, и вроде как у нас должно идти обозначение на пятую. То есть вот в коротком режиме мы вроде как должны завершить пятую волну и посмотрим, может быть, мы будем вниз уже потянемся. Но в целом сегодня день вообще-то такой достаточно спокойный. И вчера, и сегодня объемы были вполне небольшие, маленькие объемы. И это говорит о том, что возможно, что мы находимся на завершении этого, в общем-то, восходящего такого тренда временного. Вот. А может быть, мы только накапливаем силы, потому что, как мы говорили в прошлый раз, у нас сейчас идет период консолидации. И вот такая у нас складывается картиночка. Как это ни странно, да, что странно, продолжает подтверждаться ситуация, когда у нас NASDAQ он подрос сегодня, S&P подрос, а Dow Jones немножечко снизился, опять-таки не подтвердив вершины, о чем мы говорим постоянно, что, в общем-то, вносит ту же самую сумятицу и говорит, что, возможно, мы будем разворачиваться. Посмотрим, что это у нас такое сейчас происходит.
Но в целом я должен сказать, что у нас все наши такие основные портфельные вложения, они у нас подросли сегодня. Но сейчас вот мы смотрим на график NASDAQ 30-минутный, он тоже сегодня, как я уже сказал, подрос и потянул за собой множество других акций, и они все у нас пошли наверх. Ну, что еще нас следует, наверное, сказать? Ну, вот Dow Jones, да, вроде бы как бы показывает, опять-таки, это вполне возможно, что разметка ошибочная. Вот тут 195-минутная, 195 минут свечи, и опять-таки вот 1, 2, и вроде как должен 3, но вот сегодня он опять-таки не подтвердил вершины и даже оттянулся вниз. Это не, еще раз подчеркиваю, что это не дневные свечи, а это 195-минутные свечи, поэтому вполне возможно, что эта разметка, она может быть и неточной, может быть даже и ошибочной. На этом будем мы также смотреть. Достаточно интересная у нас сейчас ситуация заключается в том, что стала развиваться совершенно так неожиданно недвижимость, и портфельные наши инвестиции, и AAA 25, это все у нас, видите, однодневный этот вот у нас пошел развиваться, и мы сейчас очень устойчиво, была у нас первая, вторая, вот третья такая длинная волна, мы сейчас на пятой волне, возможно, она скоро устанет, высохнет и будет разворот, но пока что уверенно идет вперед, и у нас и в портфеле есть и отдельно этот фонд, и в наших портфелях, в данном случае в серебряной стреле, и у нас отдельная линия AAA 25, как я уже отметил, то есть недвижимость, она, в общем-то, достаточно хорошо растет сейчас. Стоит отметить еще, наверное, финансовый сектор, потому что, как я уже говорил, подросла доходность 30-годичных облигаций, сами облигации, естественно, когда растет доходность, они понижаются в цене, и сразу же немедленно оживился финансовый сектор и оживился банковский сектор, и у нас очень хорошо, вот у нас в портфеле есть это вот JP Morgan Chase, это акция, видите, да, это вот у нас здесь однодневные свечи, мы видите, была первая волна, вторая, вот сейчас мы находимся на третьей поднимающейся волне, она сначала вот оттянулась, мы взяли вот эту акцию, она оттянулась немножечко назад на второй волне, и пошла вот сейчас третья волна, которая, скорее всего, что она должна у нас хорошенечко подтянуть все это дело. И на этом фоне мы сегодня добавили еще одну банковскую акцию, это Bank of America, который тоже, вот он прошел первую, ну третью я тут немножечко, честно говоря, так как она третья сильно ушла, потому что третья должна вообще-то быть всегда больше первой волны, но она умышленно, немножко я ее так подкорректировал, чтобы было видно на графике, вот, а так она вообще уходит туда далеко вверх, и тоже, в общем-то, на хорошей восходящей волне находится. Должен отметить еще одну вещь, что совершенно неожиданно вдруг заиграл другими красками индекс Китая. Китайский индекс как-то последнее время стал бить рекорды, он воодушевился, видимо, на политических определенных, либо на новостях, либо на договоренностях с Трампом, США. Вот, очень много шло переговоров, было много конфликтов. И вот последнее время Китай стал подтягиваться, и довольно-таки устойчиво его волны показывают, что он должен расти. У нас его в портфеле нет нигде, ни в серебряной стреле, ни в других портфелях, но мы к этому серьезно присматриваемся, и возможно, что если вот она вот линия, тут находится такая линия сопротивления, если она пробьется, то вполне возможно, что мы приобретем этот актив и будем на него смотреть, и будем с ним развиваться, и посмотрим, как мы можем на этом заработать. Во всяком случае, шансы такие есть, и возможности для этого есть. Ну вот такова у нас картинка биржевого дня, такая промежуточная. Более подробно мы будем говорить в субботу. На этом я, наверное, завершу. Еще раз только скажу, что сегодня у нас 2 апреля 2019 года, и наша вторничная сессия завершилась, поэтому сейчас время у нас уже вечер, поэтому мы просматриваем практически на этой неделе 2-дневную сессию понедельника и вторника.